Эту программу вам принесла корпорация Межзвездного мира, по-моему, да? Рада, что я смогла сюда попасть. Ее предсказания, говорят, знали, что в Сушан покажется нам глупой короче. Жизнь заучивает. Какие-то термины. Жизнь строгая училка. Вот вам училка, а не дзинлю. Ну так-то. Этот квинтет высших облаков, она сказала High Cloud. Чтобы почтить тех, кто ушел, и отправляем их в путь светить среди звезд. Еще у Фусёньки какие-то важные дела с этими 6 облаками, небесами. Ля, красота. Что, стреляет из пальца? Это что, гидро-гага? Ты, говоришь, знаешь, что я наследник Видеохара. Оп, что-то в виртуальной вселенной будет. Это ивент, видимо. Что за кубики? Они... Новые монстры! Пог. Внезапно. Swarm Disaster какой-то произойдет в виртуалке. Это нападение монстров. Там кубики были, реально Кто еще не поиграл в Baldur's Gate 3, будете играть в Baldur's Gate 3 в Honkai Star. В трейлере показали абсолютно ничего. Как я и говорил, будет филлерный патчик, в котором будет ивентик, новые персонажики, сюжет, скорее всего, сюжетный квест Фуськи и сюжетный квест Даньфена. Most likely. Так, а там есть сайтик, да, на котором можно вводить? Есть сайтик, на котором можно вводить. Бот подсказывая. В целом не показали пример ничего. Там фон какой-то прикольный. Это какой-то ион, видимо. Может быть, реально новые пути добавят какие-то. Было бы неплохо. And whether or not your world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon, and... И в зависимости от того, есть ли в вашем мире день, ночь, всем говорит привет. И добро пожаловать на специальную программу. С вами всегда ваш Уберт. Я, забыл опять, как его по-русски зовут. Hi everyone, I'm Sarah Wiedenheft and I voice Fu Xuan. What's up guys, I'm Angelina Panani and I voice Su Shang. Hey Trailblazers, I'm Nicholas Leung and I voice Dan Hong. Welcome, welcome, and Севастьян, welcome again. точно, да. I gotta say, that trailer was loaded with details on the new version. Трейлер, говорит, был заполнен деталями по новой версии, ну не сказал бы. Я вот, говорит, очень жду обычно сюжетные апдейты, но этот кусок про виртуальную вселенную меня, говорит, заинтересовал.
The simulated universe will be getting some significant updates in version 1.3. Да, в ней будут какие-то большие обновления в версии 1.3. Вначале давайте насладимся новыми персонажами. Первый по списку. И наконец-то кто показал свою истинную силу, Дань Хэн. Пожиратель лун. Байбатор. Мне больше нравится его имбибитором называть. Слушайте, в ульте он просто кидает копье, получается? Или это одна из сильных атак просто? Или вот это ульта? Я не помню. Или вот это ульта? Не, копье он просто кидает. А, вот ульта. Блин, красиво. Дракончик. Да, это просто одна из атак. Я уже просто плохо помню из сюжета. Да, у него, как оказалось, и правда есть секретная сила. Почему он вдруг ее показал после? Столько времени. Давай не будем забывать, что его пронзили мечом. Да? Он просто пытался выжить. И последние меры. Откуда же такая большая секретность? Для этого нам надо поговорить о его предыдущей жизни. Дань Фэйни. But Imbibitor Lunae is actually a title handed down as part of the lawful Vidyadhara High Elder Succession. Короче, Имбибитор Луна, Пожиратель Лун, это одна из это один из титулов, который как раз передается в высших чинах Видьяхара. Ну, в общем, да, Дань Фэн сделал очень много важных дел, но потом совершил грех. Значит, грех не такой уж и непростимый, раз он еще жив. Кто-то, видимо, потянул за ниточки, чтобы ему помочь. Ну вот что они тебе рассказали. Севастьян говорит, не знал, что совы так любят слухи. Собственно, Видьяхара имеет возможность трансформироваться в дракона. Dan Feng misused this method and sparked a terrible calamity. As a result, the Vidyadhara grew to hate Dan Feng, but executing him would have brought an end to the High Elder succession. Нам, по сути, пересказывают то, что мы знали, видели в сюжетке. Forcing him to reincarnate. Which is why Dan Heng is alive and well today. Рассказывает, как он... Его должны были убить, но в итоге все-таки дали ему переродиться, и поэтому он до сих пор жив. Наверное, нас ждут еще какие-то секреты. Почему он совершил какой-то там грех? Не бойтесь. Эти секретики мы вам, видимо, расскажем. Наверное, в этом патче. Но вначале покажут обилки. Да, его основная обилка в том, чтобы пожирать побольше. Очков навыков, чтобы сделать как можно более сильную атаку. Спасибо за ресапные с Бэйбис. Additionally, single target damage is replaced with multiple target damage. К тому же синглтаргетный урон превращается в урон, во взрывной, вернее, в 3 таргета. Amplifies the damage he deals as the number of hits per action in the current turn increases. Sounds like skill point management is going to be pretty important for Imbibitor Lunae's allies. Говорят, наверное, для напарников будет очень важно экономить очки навыков. Squama Sacrosancta can be used to offset Imbibitor Lunae's skill point consumption. Видите, у него на иконке нарисованы 3 пассивочки, которые он накапливает при помощи ульты. И с этой пассивочкой он будет не будет тратить обилки, нажимая ешку. Пожиратель скиллпоинтов, да.
Entering battle in this way allows Imbiber de Lune to acquire a set amount of Squama Sacrosanct. При входе в битву он тоже будет получать эти пассивки при помощи техники. Нет, не видим, чат ничего не закрывает, все там видно. Now that we've introduced secret strength Don Hung, let's move on to an old friend of ours, the Master Diviner, Lady Fushuan. Ну а теперь к нашей давней подруге перейдем, к Фусюэнь. То есть ему нужна будет веревка на энергию, чтобы чаще речарджить очки навыков. Возможно, кстати. Возможно. Блин, стреляет с пальца, я говорю. Гидро-гагашка. Это ульта, наверное, да? Такая красивая. О, май. Жесть. Ульта, конечно, просто кайф. Охренеть. From high above, amid a hail of bullets, came the words. Your every move has been foreseen. By the Omnisia. Каждый говорит, ваш ход был предвиден. Так давай обилочки, обилочки, обилочки. Тебя-то мы еще не видели. Вдруг выпадет. Fushuan might have something to say about that. Our hexagrammatic position is fluctuating between the earth and water trigrams. What do we have to fear? Let us counter this menace directly with the might of the Xianzhou. Oh, Susheng translation. Hexagram says let's do this. You know, I think the Divination Commission would benefit from Что having там сложными Susheng фразами translate поговорила, it. Сушан ее перевела. The Omnisia on Fushuan's forehead is a mysterious instrument that allows her to calculate her every move in advance. У нее, говорит, вот этот вот глаз на лбу позволяет предвидеть действия, ходы врагов. While Там, the Omnisia may grant her incredible computational abilities, it also causes her pain and exhaustion. От нее она также получает очень сильную боль и усталость. Да, вот этот кристаллик. That explains Fushuan's reliance on bubble tea, then, huh? I heard she drinks like 10 cups of Immortal's Delight a day. No. Hey, that sounds like gossip to me. What if Immortal's Delight is just heckin' delicious? I suspect it is, though I'm sure the sugar helps. Что Running the рассказывает про Divination бессмертные Commission and вкусняшки? divining the fortunes of the Xianzhou, it's an exhausting gig. Alright, Anjali's right. No more bubble tea gossip. By way of apology, how about I treat everyone to 10 cups of Immortal's Delight after the show? Yes! Now we're talking. Что-то про Bubble Tea, что-то говорит, он говорит, я, в общем, накормлю вас вкусняшками после шоу. Ну и наконец-то самое важное, да. Все. Ну, квантовый персонаж, понятно. But where other Path of Preservation characters mainly use shields for defense, Fushuan В takes a отличие different от road. других персонажей, она не использует щиты. After using her skill, Используя свой Fushuan скилл, activates the matrix of prescience, она which активирует lasts какую-то for a set матрицу, number of turns. которая длится This несколько ходов. allows Fushuan to absorb some of Позволяет that ей damage for her allies. Абсорбить, When the уменьшать, matrix видимо, of урон prescience по is active, союзникам. it grants the knowledge effect to the Когда entire она team, работает, она increasing дает эффект characters' всей max HP and crit персонажам, rate. увеличивая макс Fushuan's хп и talent крит offers a шанс. variety of effects. Firstly, Fushuan can provide a permanent misfortune avoidance state, reducing the damage taken by the entire team. Ну, в общем, да, она уменьшает Secondly, when урон по всей Fushuan's HP патче, drops below a set также, если ее percentage, хп падает she ниже recovers a set 50, percentage of HP. POV. она восстанавливает часть хп, сама себя хиляет. Healing her. That's not all. Окей. Fushuan's ultimate deals quantum Но damage to наносит all enemies, квантовый but урон it по also всем increases the и frequency of her talent's HP restoration effect. увеличивает and I almost частоту forgot to восстановления mention, хп талантом. Fushuan's technique can grant a barrier for the whole team that lasts for a set duration. А техникой During дает exploration, барьер the на barrier несколько blocks ходов. all enemy Лол. attacks, thereby Блокирует preventing атаки, battles that would otherwise have triggered in this way. которые Her technique also произошли битвы. activates the matrix of prescience automatically at И the start of the активирует next battle. матрицу, вот, которая не понижает урон. Короче, я понял. Она не она понижает урон, но самое главное, что она делает, она переносит урон на себя. То есть там вроде бы показали, да, что урон прошел по доминошнице, да, но она получила часть этого урона. То есть, да, она реально танк, который сама себя хиляет, когда у нее остается меньше 50% хп. Ну и плюс повышает крит шанс, они сказали, видимо, то ли на ульте, то ли после какого-то определенного, после каких-то обилок.
Lynx. Дехи 2.0. Да, типа того. Танк, ДД, баффер, ну, самохиллер. Может быть, она, конечно, как-то сможет хилять других, непонятно пока, но выглядит круто, вполне. И вот уже наш хиллер. Там рыбок киркой дерется. Рыбок жарит сардинки. Ну и ультецкий. Говорит ее имя о чем-нибудь? Она младшая сестренка Сервал и Всем говорит, надо бы учиться у Линкс. Она единственный персонаж, которого я видела, кто хорошо одет для вечной зимы. So Lynx's winter gear is for venturing outside the city, right? В общем, ее одежда для того, чтобы уходить за город. The centuries-old records of Yorilo's Six's vibrant past, the beautiful auroras described by her teachers, the heroic tales of the Landau family. All of it pertains to the world beyond the city walls. В общем, все большие истории рассказывают о историях за стеной. Линкс такая более одинокая и интровертная. Что помогло ей прокачать свои скиллы выживания. Давайте теперь возьмем ее обилки. Yeah, Lynx is a quantum-type character following the path of abundance, who provides a variety of healing for her team. Разные способы лечения. Скилл восстанавливает ХП одному персонажу и бустит максимальное ХП. И увеличивает шанс того, что персонажа атакуют. Это что? Саппорт-хиллер под Блейда? Пог. Хиляет консервами. А дерется киркой, да. Can you forget about the contents of the tin? This is a useful ability. I'll say this. Directing enemy aggression towards characters who can take a hit. Ну, очень, да. Перенаправлять урон — это круто и полезно. Это ледоруб. Ну, ледоруб, да, не кирка. Ультимейт восстанавливает ХП. И диспелит один дебаф со всех союзников. Вот это перс, который поможет нам пройти бездну лофу специальную, потому что каждая из задиспеленная обилка — это плюс 10% урона. Да, со всех. Это что, сильнее Лочи? И еще регенерацию накладывает, судя по всему, я не знаю. Я только не понял, ультой или ешка, или пассивка, или чем. И техника, видимо, накладывает вот эту регенерацию. При получении урона, по-моему, сказали. Не совсем регенерация, а вроде при получении урона. А может, реген на начале хода. Я сейчас немножко прослушал. Ей! Давайте теперь посмотрим немного на лайтконы, ну, без статов. Блин, прикольные, кстати. Лайткон на этого, на Данифена. Жесть, его связали цепями, кому-то это однозначно понравится. Ему говорят, да, он хорошо выглядит в цепях. Нормально, арт гачебасный. Жесть. Бедная говорит. Это, видимо, момент, когда Brilliant Fixation, когда ей дали, видимо, этот камень, когда она его получила. Тоже прикольно, красиво.
Красивая пушечка. На первой фазе у нас будет Дэнь Фэн Смарт. Ну почему, Мар? Ну да. Ну дайте Март в другие баннеры, которые я буду крутить, пожалуйста. Ну, в целом, к нему дают его саппорта мнимого, да. Разрабы очень любят Пелу. Возвращается Хук, Пела и Линкс. Да, будем крутить ради 4 звездки, но тут, конечно, такие себе пятерочки, ой, четверочки другие. Да. Хук и Пела, что-то, конечно... Чё-то, конечно, грустноват немножечко. Так, код ХСР, забирайте этот сайт. Мне, кстати, почему-то не дают выбрать... А, это у меня из-за сервера я не мог вписать. Я не выбрал сервер, Европу выбрал, все. Активировал оба кодика, спасибо. Кодик. Сейчас будем слушать про ивентики. Да, Линкс, конечно, очень крутая. Ее прям надо выбить. Фусюань, ну, блин, прикольная механика. Ну, не выглядит как будто имба. Посмотрим, сколько она крит-шанса будет заливать. Крит-шанс для дамагеров очень нужен сейчас, да, для той же... Зато она отлично будет работать с Зелькой. Потому что никаких щитов она не накладывает. А это значит, что она не... Ну, Зелья не будет быстро расходовать эти щиты. Ну да, она там накладывает какой-то свой другой баф тоже вроде бы, да? Раз переноса урона, наверное. Не помню. Рысимба под Кларой Блейда, да. Rightly so. Helping people get back to their old lives is a big part of rebuilding. And more often than not, responding to a disaster is trickier than preventing one. В смысле сюжет? Trailblaze Mission New Chapter. Фантилия has been expelled and the dust seems to settle. However, the cleanup... Да, все-таки сюжетная миссия будет. Удивительно. Ну, я думаю, там будет такая... Не думаю, что там произойдет что-то супер такое сюжетное. Думаю, поговорят что-то. 4 квеста, вот 4 сайд-квеста, квест Март. Внезапно. Да, прикольно. Meanwhile, in Total Recall, March 7th makes a big decision. Having witnessed the wonders of the Matrix of Prescience Ultima, she decides to ask Fu Xuan for the Matrix's help in rediscovering her past. Март попросит узнать свое прошлое у Фусюань. Линкс возвращается из экспедиции с какими-то проблемами. Дань Хэн будет встретиться с Байлу. Ну и брутальный боец Лука вернулся в город и приглашает Зелий первопроходца на какую-то тренировку крутую. Специальную тренировку. Прикольно. Блин, квест Март с Фуськой. Жесть какая. As many people suspect. This is hardly the domain of unverified rumors. Говорит, слухи, пока не будем их дальше. Serious, more like bubble tea gossip central. Speaking of bubble tea, fine, I'll wait. In our next segment, we'll be talking version 1. Большой ивент и халявная сушан. Was once a hub of commerce and crowds, but has gradually fallen into obscurity over the last millennium. The blink of an eye for a long lifespan. Новая локация откроется. Смотрите-ка, все-таки... Это в честь ивента новая локация откроется или в честь сюжета новая локация откроется? In the Orem Alley's hustle and bustle event, trailblazers are thrown right into the action with an opportunity to influence the alley's ultimate fate.
What do we need to do exactly? Что нам делать в Shops сюжете of на numerous ивент? sizes can be found in the newly reopened Aurum Alley district. By arranging cargo shipments and planning logistics routes, trailblazers can accumulate funds. These funds can be used to progressively revamp the urban landscape of Aurum Короче говоря, Alley, музей helping it return to 3.0. its former glory. Опять магазин, да, Goals of this да, limited time да. event. Players can earn self-modeling resin, tracks of destiny, stellar jade, and 4-star character Sushan. Nice. Following well. this limited time event, Aurum Alley will remain in the game as a permanent mode. И вот эта вот аллея останется как постоянный игровой режим. Для всех, короче, кто его вдруг пропустит. Я так понял, да. Вот это что сейчас будет? Ну, короче, этот баннер для менюшки телефона. Обои, да, на телефон. Так, а вот Simulated Universe, который появится скоро. Скрылем. Стивен Ллойд have crafted a standalone expansion. Расширение будет. Time before the Hall of the Imperator in Sectorum. С каким-то холлом Императора Жуков. Ладно, что там происходит? В нем, в этой штуке участвовали в создании аж 4 гения. Герта с Крюлем, Стивен Ллойд и там Рон Мэй какая-то. Сражение с жуками. Да. 3 смолы за патч, ты уже успел обратить внимание, да? Жесть. 2 смолы с ивентов, 1 с БП. What motivated Herta and her team to research the Imperator in Sectorum? Ooh, I'll tell you. From the story so far, we've heard that the propagation once caused a major swarm, which spread throughout the universe. This eventually caught the attention of multiple eons who united to eradicate it. This event involved more eons than any other recorded Нападение жуков event in звучит как history, соло which of левелинг. course makes it an excellent research subject. So that's how it is. Mm-hmm. In order to delve into this complicated history, Herta and her team have developed various new methods of exploration. In Simulated Universe, the Swarm Disaster, the stage maps will appear in a format similar to a chessboard. Trailblazers will need to navigate through randomly generated domains and tackle a variety of challenges before making it to the deeper parts of the simulation. I'm assuming these geniuses had more in mind than simply maneuvering around the grid. Ловля свинок. Ну, короче, говорят, что будут рандомные локи. Experiences of different pathstriders and resonate with the eons. A brilliant mind named Steven developed the audience die and communing device. Каким-то образом новым резонировать с ионами будем. That's not a nice thing to say to the audience. Вот. Ну и рандомизируемые локации, по которым мы будем передвигаться. Singular for dice. It has to do with the eons bestowing И что-то, да, будем кубик реально кидать. Before progressing each turn, use the communing device to roll the audience die. This will generate special effects for the current turn. These special effects might provide our team with powerful buffs. Короче, заходи, кидай кубик, ищи бафы или сражайся. Следующие комнаты могут тоже что-то меняться. И залагало все это у меня, все хорошо. Живем. Микролаги. Will encompass 3 planes corresponding to Imperator and Sectorum's emergence, expansion, and demise. Trailblazers will encounter simulated historical 3 events этажа during будет these там. phases, and different responses will lead to different outcomes. Новые релики. Do these simulations И really новые recreate the ивентики truth? какие-то. The official response is that due to the many historical unknowns, all potential outcomes are valuable. The data helps us infer the Я так понимаю, они симулируют вот это вот нашествие жуков, которое реально происходило, но так ли все это выглядело? Ну вот виртуальная вселенная и попытается это узнать. Типа.
How exceptional. Undeniably a genius. Madam Herda has also developed a path space for the express purpose of enhancing the resonance between trailblazers and their paths. As a trailblazer, every action you take that aligns with your path during exploration can help you to obtain path energy, leading you closer to the eons. Которая будет нас приближать к ионам. Что же мы можем ожидать, когда мы приблизимся к ионам? Только у тебя будет достаточно энергии, можно будет прокачать специальные бафы и поговорить с этим ионом. Okay, so we've been hearing those words a lot, but none of this feels swarmish or disastery enough to me. Say no more. Выглядит, говорит, недостаточно по-жуковски для меня, ну и вот они нам показывают нового монстра. True Stings. Разделяется квант огонь мнимый. Окей, квант нормально. Короче, надо убивать, а то они будут так и будут разделяться. В конце концов, пройдя виртуалку, получите новый путь в обычной виртуалке. Метаморфозис какой-то. Как перевести propagation? Две смолы за этот данж, за эту виртуалку. Распространение. Путь распространения. Две, и еще одну за предыдущий. Revitalizing the space station is no small undertaking. If we want to speed things up, следующий ивент. We'll need to enlist the help of a task force with special permissions. Блин, путь распространения звучит прикольно, типа про путь для монстров, которые размножаются. Могли бы путь размножения назвать, в принципе. Это путь почитателей Кафки, конечно. Ну это какой-то простенький ивент, на котором надо будет отправлять крутые усиленные экспедиции. И двойные артерии. Не хочу размножаться на пути размножения. Придется. И два новых босса. Ну, понятно, для прокачки. Вот этот робот для Даньхэна, а обезьяна для Фусюань. Так что можете не готовиться, выйдут штуки, надо будет выбивать. И еще не все. Системный апдейт — это то, о чем нам говорили, то, что смола увеличится до 240. И появится новый резерв энергии, вот этот вот супер резерв. Если вдруг она максимальна, она потихоньку начнет переходить сюда. Если вы забыли зайти, вы не потеряете так много, как раньше. Появятся изменения в друзьях и в чатах. В частности, сортировка что-то друзей. Также отменить возможность инвайтов друзей. И эмоуты в чатах появятся. Нормально так стикеров завезли, кстати. И, конечно же, Daily Login Event 10. Круто, даже без него.
Honkai Star Rail Еще will Honkai Star also Rail be a также будет part of this участвовать. year's Gamescom. Геймское, ля, какая ГГшечка Surprising классная. updates Смотрите await на неё. us. Watch this space trailblazers. Oh, yeah. So cool. Nice. Let's roll out today's final redemption code. И последний ключ. Забирайте. Сейчас я подвинусь. Жестко. Не, неплохо, неплохо, неплохо. Вполне патч. Они так долго говорили про виртуалку, как будто там будет много контента. Типа прокачка путей, что-то новый путь, новые релики, рандомизируемый путь битвы, новый враг. Да, да, по виду реально много как будто бы будет. Геншин смола давно уже не нужна. Пох, сколько там ее, это правда. Ну, с доп смолой, конечно, супер круто. Так, кто-нибудь этот код-то вкинул в чат? Вкиньте, вот вам код. Ну, путь интересно, персы будут с этим путем. Эх, все хорошие вещи, говорит, заканчиваются. Есть какие-то мысли от наших гостей, чего ждешь больше всего? Это, конечно же, персонажи, да нихуя. И Фусюань, и Линкс вообще. Линкс просто пока что. Линкс пятизвездка этого патча. Я очень жду, говорит. Виртуалочку, да, новый геймплей. И куски истории целые, да, прикольно. I feel like this version's quality of life enhancements are really good. Михаил говорит, что quality of life очень крутое. Увеличение энергии, да, балдежно. They may sound minor, but I think they'll make a big difference to the experience. Totally. And I'm sure the gaming experience will keep improving as the updates keep rolling. Well, that's it for the Honkai Star Rail version 1.3 special program. As always, thanks again to all you trailblazers for tuning in. Ну и спасибо, что пришли, да. Bye, guys. Catch you later. Да, Bubble Tea. Мне надо тоже будет сейчас еду заказать. Давайте, может, частично пересмотрим, что там на Ютубе, потому что они там же есть, можно еще пересмотреть по виртуалке сейчас. Так, маркер я поставлю, наверное. Блин, ну, мои мысли, конечно, до кого крутить буду? Все так же, рысь буду крутить. Фусюань чуть меньше хочу крутить, чем раньше, но я и не сильно горел желанием крутить Фусюань, потому что... Субтитры недоступны. Ну, сейчас закончится эфир на... Ну, там... Эфир закончится, и, наверное, русские субтитры появятся. Так, надо забрать, кстати, эти... Нефритик. Вот, рысь очень сильная. Вообще, просто, типа... Просто жесть.